Доброго времени суток. Ну, с камином заканчивал, значит, показывать я на 18 ряду. Каминная полка. С видео там не получалось, забывал выкладывать. Ну вот, камин, собственно говоря, закончил кладку. Уже отделал вокруг камина. К этим, как он, ну, рваный камень, плиточка вот такая. Делали ее сами, я там в видео раньше показывал. У нас свое домашнее такое производство ее. Вот, 18 ряд. На нем идет встречный зуб. Продолжается он до 21 ряда. И ему навстречу с той стороны повторяется еще раз на протяжении 2 рядов еще один встречный зуб. Все, закончился. То есть, по сути, у нас камин идет. Зуб сначала так, дошел. Ему навстречу начинается еще один. И потом маленький совсем еще один. Все. И дальше идет полностью труба. И устанавливаем задвижку. Вот. Ну, изнутри не знаю, сейчас смогу, не смогу показать. Ой, пауки тут уже. Ну, вон она, труба. Ну, собственно, сейчас может вот так. Ну и все, дальше. Ну, как бы кирпичом планировал делать, но подумал, что будет, наверное, удобнее сделать сэндвич-трубу. И проход вот этот наверху в деревяшках, да, в потолке будет прорезаться, будет устанавливаться туда вот такая штука. Проход через кровлю, внутри сэндвич-труба. Но для начала нужно купить еще переход с кирпичной кладки вот отсюда на сэндвич-трубу. Тоже поузнавал, разные цены. Там есть и 7 тысяч объявляют, и 6 тысяч объявляют. Но если поискать немножко подольше, нашел, короче, за 2000 переход. Также в магазине, ну, в Краснодаре здесь. Поеду покупать, потом тоже с трубой буду заниматься. Там уже точно все сниму, покажу. Самое главное с трубой — это сделать хорошую изоляцию от деревянных поверхностей. То есть, когда прорезаем вот это отверстие под вот этот проход, здесь встает труба, здесь остается расстояние. Вот это расстояние от трубы до вот этой стенки лучше просыпать какой-нибудь сухой глиной, может быть песком кварцевым, чтобы изолировать тепло. Расстояние от вот этой наружной поверхности до балки, да, до лаги, которая вот у нас идет, от саморезики черные идут, раз, и там вот два. Тоже лучше изолировать, скажем, какими-то теплоизоляционными негорючими материалами, чтобы как-то минимизировать нагревание деревянных поверхностей. Ну и для большей уверенности, как бы, я бы рекомендовал, да и многие рекомендуют, деревянные поверхности вокруг этого места, где будет устанавливаться проход под трубу, лучше изолировать асбестовым листом. Большой его не надо, достаточно 3 миллиметра, то есть вот вырежется, да, здесь балка, и вот так по кругу обрамить все асбестовым листом, и где лист будет прикручиваться к деревяшкам, тоже через асбестовый лист. Но еще раз говорю, буду делать, все сниму, покажу. Все. Выглядит он, в общем, у меня сейчас вот так. Камин сохнет. Сыро, конечно, от него сохнет он долго. И так затяжной процесс очень сушки его. Вон кирпич побелел один. Это второй, вот они. Ну, тоже их надо обрабатывать раствором, чтобы не белели. Все, всем пока.